На скрип холодильника. Шуточная. Дверь холодильника скрипит и мне о чем-то говорит. Понять бы только вот о чем, что смазать надо, а потом, иль открывать меня не смей, не в списке ты моих друзей. Ко мне так часто не ходи и аппетит свой усмири. Какой разнообразный скрип! Но отчего ты вдруг возник? Еще вчера тебя не знал, еду себе спокойно брал, а вот сегодня чехарда. Могу я покормить кота? Он милостиво разрешил и дверь без скрипа отворил. Животных любит, молодец. А мне что делать, наконец? Возьму-ка я немного масла, детали все ему промаслю. О, чудо, чудо, скрип пропал, как будто вовсе не бывал. И снова я сыта, счастлива, обнять готова хоть полмира. Так мало нужно нам для счастья, всего лишь капельку участия, чтоб кто-то к нам бы проявил и маслом раны все смягчил. 16 августа 2020 года. Сидорина, Гульбахор. Индия, Гоа, Арамболь.